Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Амшик Шара». Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня и не только. Сегодня в выпуске. ОРВИ, грипп, COVID-19. Ежегодно увеличивается число больных острыми респираторными заболеваниями. Как скоро на повороте ААЦ появится лежачий полицейский пешеходный переход и появится ли вообще? Абхазия попала в пятерку популярных у россиян новогодних направлений. ОРВИ, грипп, COVID-19. Сегодня все эти инфекционные заболевания сложно отличить друг от друга. А в осенне-зимний период количество заболевших увеличивается в разы. О заболеваемости COVID-19, о лечении и о том, как отличить одно от другого в репортаже Гугуцы Вардани. С наступлением холодов ежегодно увеличивается число больных острыми респираторными заболеваниями, а с недавних пор и COVID-19. Так как за несколько лет коронавирус, по словам специалистов, изменился, сегодня спутать эти две инфекции очень легко. Температура, кашель, озноб, слабость, насморк, боль в горле – симптомы одинаковые. Поражения легких сейчас довольно-таки редко встречаются, массивно имею в виду. И, соответственно, довольно-таки небольшое количество людей требует госпитализации. Хотя все равно люди, имеющие тяжелые хронические заболевания, они требуют госпитализации. В Гудаутской больнице находятся, лечатся. И, к сожалению, вот у нас был один смертный случай в октябре. Легкая переносимость COVID-19, одинаковые с ОРВИ симптомы не дают возможности собрать точную статистику заболевших коронавирусом. В большинстве случаев люди не обращаются в медучреждение, чтобы сдать анализы. Меньше людей у нас попадает именно в статистику, как больные коронавирусной инфекцией. То есть очень многие переносят коронавирусную инфекцию дома, считая, что это ОРЗ. По статистике, значит, вот у нас идет даже некоторое уменьшение случаев обращения за лабораторными исследованиями. По сравнению, 1 ноября у нас было 15 выявленных случаев, а 18-11 уже 3 выявленных случая. И вот такие цифры 2, 3, 3 – это 16, 17, 18 ноября. То есть идет некоторое снижение обращаемости за анализами, вот так скажу. Вряд ли это снижение заболеваемости, поскольку наши люди все равно продолжают, будучи больными, посещать разнообразные мероприятия. По словам главы СЭС, чтобы уменьшить риск заболеваемости, необходимо соблюдать социальную дистанцию, правила гигиены, избегать контактов с теми, кто уже заболел, следовать и другим правилам самозащиты. Но все-таки, если вы заболели, то лучше обратиться в медучреждение. Это как бы основное, да? Мы можем таким образом не заразиться. Если мы заразились, то все-таки имеет смысл посетить врача, который скажет, нужно сдать анализ, не нужно сдать анализ. Тем более, что мы находимся в преддверии сезонной эпидемии гриппа. Она будет, она никуда не денется. Это ежегодное такое явление. Грипп у нас чаще всего начинается в конце, раньше он начинался в конце января, сейчас сроки сдвинулись, то есть уже с конца ноября, начала декабря у нас будут появляться случаи заболевания гриппом. И на грипп у нас тест-системы есть, при необходимости доктор направит на мазочек, либо в поликлинике возьмут мазочек, переправят нам, и уже будет понятно, чем болен человек. Привиться от гриппа сейчас можно в любой поликлинике, в отличие от COVID-19. Вакцина «Спутник Ви», по словам специалистов, на сегодняшний день устарела. Разработчик вакцины Института эпидемиологии академик Гинзбург подтвердил, что вакцина «Спутник Ви» сейчас малоэффективна, в связи с чем разрабатывается новая вакцина уже для штаммов типа омикрон. То есть у него уже много подвидов у омикрона. Да? И теперь уже разрабатывается вакцина, которая работала бы именно на сам омикрон и его подвиды.
Вместе с тем Алла Беляева подчеркнула, что в республике остро стоит вопрос вакцинации. Это в будущем может усложнить эпидемиологическую ситуацию в стране. Прививаться приходит всего лишь около 20% населения Абхазии. Например, из-за массового отказа прививать своих детей в Абхазии в разы увеличилась заболеваемость коклюша. 505 случаев, из них 463 ребенка. Это очень высокая цифра для вакциноуправляемой инфекции. И надо понимать, что в составе этой же вакцины вместе с коклюшем идут дифтерия и столбняк. Это вот вакцина, состоящая из 3 компонентов. Коклюш, дифтерия, столбняк. То есть дети, которые не защищены от коклюша, они же не защищены от дифтерии, и они же не защищены от столбняка. А с той частотой, с которой дети травмируются, сами знаете, да? Постоянно какие-то порезы, какие-то проколы, какое-то что-то. То есть столбняк может развиться. И у нас родители предпочитают при каждом, если ребенок там на гвоздь, на проволоку, на что-то наступил, вести ребенка для того, чтобы ему ввели противостолбнячную сыворотку, вместо того, чтобы вовремя сделать прививку и потом просто сидеть и не беспокоиться о том, что ребенок может заболеть столбняком. Ну вот, интересно получается у нас с прививками. И я очень боюсь, что кто-нибудь привезет дифтерию. Вспышка дифтерии – это намного более серьезно, и там уже будет смертность. Независимо от того, что есть антибиотики, независимо от того, что есть больницы, доктора и прочее, дифтерия, она всегда протекает с летальными случаями. Кроме того, в абхазских школах недавно стали делать учащимся Диаскин-тест. Проще говоря, это усовершенствованная прививка от туберкулеза. Она, по словам медиков, является более чувствительной пробой взамен МАНТУ, появившейся около 100 лет назад. Это внутрикожная проба, которая позволяет понять, сталкивался ли организм, то есть попали ли в организм бактерии туберкулеза. Во многих школах родители не хотят делать ребенку диаскин-тест, хотя таким образом можно выявить на очень ранних стадиях даже не заболевания, а инфицирование туберкулезом, провести легкое лечение, не дожидаясь, когда ребенок заболеет серьезно и, мало того, когда ребенок станет заразен. Массовый отказ прививаться и прививать детей связан со страхом осложнений после введения препаратов. Однако, по словам специалистов, научно это не доказано. В отличие от фактов, насколько легче человек переносит заболевания после вакцинации. Иммунизация, по словам медиков, помогает избежать сотни летальных случаев и эпидемий. Специалисты призывают прислушаться к их мнению и защитить себя и своих близких от опасных заболеваний. Гугут Савардания, Раму Камке, Абхазское телевидение. Республиканская больница полностью обеспечена автономным электроснабжением. Готовность медучреждений к зимнему периоду проверил министр здравоохранения Эдуард Будба. Смотрите репортаж пресс-службы Минздрава. Главное медицинское учреждение страны, республиканская больница, полностью обеспечена автономным электроснабжением. Готовность медучреждений к зимнему периоду, сопряженному с плохими погодными условиями, снеговыми осадками, возможными перебоями с подачей электроэнергии, проверил министр здравоохранения Эдуард Будба. Как рассказал исполняющий обязанности главврача республиканской больницы Эрик Хатхва, всего в пользовании медучреждения находится 3 дизельных генератора, 2 стационарных, 1 мобильный. Базовый генератор республиканской больницы мощностью 530 киловатт подготовлен к зиме, технически исправен, отметил Хатхва. У нас наши все генераторы находятся в исправном техническом состоянии, заменены все расходники, масла, фильтры, заменены помпы. Этот дизель-генератор, он на 530 киловатт, как вы сказали, он работает в автономном режиме. Это наш основной генератор. Сейчас мы пойдем посмотрим остальные 2. Медицинские учреждения должны работать без перебоев. В области здравоохранения любые неполадки с поставками электрической энергии совершенно недопустимы. Согласно правилам, которые установлены государством, запасные дизельные генераторы для больниц – необходимая мера. Ввиду соблюдения вышесказанного принято решение о приобретении 2-го генератора для республиканской больницы. Его особенность – мобильность. В случае необходимости его можно перевозить для нужд любого медучреждения
учреждения страны. Значит, передвижной генератор на 80 киловатт, он находится сегодня в технически исправном состоянии. Вся электрика функционирует, сейчас мы его заведем, посмотрим, и в случае какой-то проблемы мы его подкатили, и он нам дает 80 киловатт. Сюда у нас провода по 100 метров еще, которые еще потом разделяются. На них по 4 розетки на каждом. То есть у нас получается 4 розетки по 4, 12. То есть такая перемычка. Да, подъехал, перемычка, то есть включился. мы можем в окно или где срочно есть необходимость закинуть провод и подать питание. На 16 точек? Да, на 16 точек. Отделение родовспоможения также обеспечено автономным электроснабжением. Большой стационарный дизельный генератор мощностью 380 киловатт покрывает нужды не только роддома, но и нескольких отделений больницы. Вот, Эдуард Валерьевич, второй генератор стационарный, который работает на корпус родильного отделения. И еще несколько отделений питаются с основного. Какие отделения питаются? Отделение гемодиализа и часть реанимации. А сколько мощность у него? 380 киловатт. Недавно здесь испортился радиатор, его пробило. В течение нескольких дней его заменили, ввели в строй, все работает четко, все расходники заменены, так же, как и на том. Все в исправном состоянии. Все в исправном состоянии. Министр Будба поручил держать на контроле вопрос функционирования дизельных генераторов в больнице. Отключение электроснабжения любых медицинских учреждений – большой риск для здоровья и жизни пациентов. Особенно это касается самых беззащитных членов нашего общества – новорожденных младенцев. Здесь у нас нет права на риски и ошибки, резюмировал Эдуард Будба. Проблемы детской психиатрии в республике обсудили в Минздраве. Министр Эдуард Будба встретился с директором КБФ Ашаном Актиной Джинджолия и врачом-психиатром высшей категории, сотрудником кафедры психиатрии и наркологии Ростовского государственного медицинского университета Оксаной Мельниковой. Оксана Мельникова в течение 2 недель будет проводить прием детей. Акция пройдет во всех районах. Осмотр врача будет проводиться бесплатно и конфиденциально. Прошла научная конференция «Доверяя вдохновению и каждодневному труду», посвященная 70-летию поэта, литературоведа, академика, кавалера ордена Ахтапша II степени Владимира Зантария. Поздравить юбиляра пришли его коллеги и друзья. Были зачитаны и поздравительные письма от зарубежных ученых и литераторов. Владимир Зантария – автор многих телевизионных очерков. Он перевел на абхазский язык ряд произведений русских писателей, таких как Лермонтов, Тютчев, Блок. Поэт, журналист Владимир Зантария начинал свою карьеру корреспондентом газеты «Апсных общей абхазского радио». Был депутатом Народного собрания, в разные годы занимал должности председателя АГТРК, министра культуры и вице-премьера. У меня хорошее такое творческое самочувствие, такая бодрость души. Хочется писать, работать. Я завершил работу 2 частей своего автобиографического романа «Дверь, приоткрытая во вчера». Первая часть опубликована в журнале «Ахосухум». Мужчин Таич Ласури опубликовал. И я слышу неплохие отзывы о романе, потому что я пишу о пережитом, о выстраданном, о событиях, начиная с 70-х годов, в которых я лично участвовал непосредственно. Работаю над стихами, выходит книга избранная в ближайшее время. Там и стихи, и проза. Школьники Абхазии участвуют в Международной астрономической олимпиаде, которая проходит на федеральной территории Сириус. В различных форматах интеллектуальных состязаний участвуют 79 человек из 14 стран, включая Россию, Абхазию, Беларусь, Венесуэлу, Иран, Перу, Таджикистан и Узбекистан. Помимо состязаний для юных астрономов запланирована образовательная и культурная программа, лекции по астрономии, мастер-классы и экскурсии по территории Сириуса.
Не морем единым. Абхазия попала в пятерку популярных у россиян новогодних направлений. Об этом сообщила пресс-служба национального туроператора «Алиан». О том, как изменился спрос на зимний отдых в Абхазии, что наша республика может предложить туристам в новогодние праздники и как это повлияет на турсферу, в репортаже Рады Чичава. Спрос на зимний отдых в Абхазии, как утверждают туроператоры, растет с каждым годом. Многих наша республика привлекает мягким и теплым климатом, красотой природы. Приезжают в Абхазию на Новый год в основном семьи. Все-таки праздник семейный. И в среднем на срок от 2 до 5 дней. Большое количество зелени, пальмы. Бывает, что выпадает снег, и это очень красивое зрелище. И поэтому людей в зимнее время привлекает Абхазия зимняя не менее, чем в летний курортный сезон. Конечно, поток зимой меньше, но существует определенный спрос. Есть та часть людей, лояльных потребителей, которые приезжают в Абхазию не раз. И именно они образуют тот костяк туристов, которые формируют турпоток зимой. В период новогодних праздников, понимая, что все люди будут отдыхать, там, грубо говоря, неделю, в эту неделю, конечно, прямо перед новогодними праздниками резко возрастает спрос, и мы постепенно будем проводить также анализ, уже, но это будет ближе к декабрю, известна эта цифра. Пока мы можем сказать, что примерно в среднем по объектам Абхазии, по крупным, это в основном объекты, которые расположены в городе Гагра, город Сухум, также город Новый Афон пользуется спросом. В среднем бронирование на уровне от 30 до 60%. Динамика к увеличению турпотока в зимний период, как рассказала Инара Бения, в действительности есть. Поток туристов с каждым годом увеличивается. В последнее время к нам стали приезжать туристы, которые тратят больше денег, так скажем. Они более финансово состоятельные, у них более стабильный заработок, и они формируют именно зимний поток туристов. Если, скажем, в прошлом году, в 2022 году у нас в среднем объекты Сухума были заполнены на 80% на Новый год, объекты города Гагры на 70-75%. В этом году по предварительному опросу бронирование более раннее, и спрос уже увеличился. Я сейчас пока не могу сказать конкретно цифры, это будет известно после Нового года, но в среднем в 2 раза турпоток возрос. Главным критерием при выборе зимнего места отдыха у туристов все же является комфортная инфраструктура, наличие разнообразного меню, новогодней программы и экскурсионного обслуживания. Немалую роль в зимнем туризме играет и расположение отеля. На праздничную пору в приоритете гостей республики городские места размещения. Также туристов привлекают различные акции, проводимые ательерами в праздничные дни. На данный момент зимой у нас работает большое количество туроператоров, которые предлагают очень красивые и очень интересные экскурсионные туры. Зимой, как я уже сказала, выше Абхазия также изобилует красками. Озеро Вица предстает перед людьми в совершенно новом каком-то ракурсе. Там заснеженные вершины соседствуют с голубым небом, с ярким таким солнцем, с морем, с густой хвойной растительностью. В зимний период спросом Кинский источник минеральных вод. Большое количество людей посещает его в зимний период. И на Новый год в том числе в городе Сухум организовывается большое количество мероприятий развлекательного характера. И люди, которые приезжают на Новый год в Сухум, а Сухум у нас является одним из главных, так скажем, конкурентных мест, то есть он лидер по продаже на Новый год был в прошлом году. Надеюсь, что и в этом году в Сухуме будет много людей. Гуляние по старому Сухуму. Потом очень красивая набережная, где также проводятся различные развлекательные новогодние празднества. Наша центральная новогодняя елка, которая всегда поражает гостей своей красотой и пышностью нарядов, они привлекают людей. Безусловно, логичным развитием зимнего туризма Абхазии можно назвать горнолыжные курорты и упор на зимние виды спорта, которые, впрочем, пока не развиты в нашей стране. В данное время у нас, быть может, мы ограничены в каких-то ресурсах, в зимние виды спорта не особо развиты. Но я думаю, что в будущем у нас ждет перспектива развития какого-то, может быть, горнолыжного спорта. Частные случаи есть, когда люди приезжают именно сюда, чтобы посетить заснеженные горы. Но это все в перспективе, естественно, и, соответственно, должны мы соблюдать при поднятии в горы в зимнее время меры безопасности. И также Министерство туризма работает над этим тоже очень четко и грамотно ведет эту работу. Согласно всем данным туроператоров и профильных министерств, популярность отдыха в Абхазии действительно растет из года в год. Зимний туризм во всем мире является важным направлением курортного бизнеса. Рада Чичава, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.
Сотрудниками МВД задержан житель Республики Таджикистан, у которого изъято наркотическое средство в особо крупном размере. Подробнее в оперативной съемке Министерства внутренних дел. Сотрудниками УКОН МВД в городе Сухум задержан житель Республики Таджикистан Бабаназаров Шухрат Камилович 2000 года рождения. В установленном законом порядке последний был подвергнут процедуре личного досмотра, в результате чего сотрудниками милиции изъят белый полиэтиленовый пакет с заизолированными свертками черного цвета в количестве 17 штук, в которых содержалось вещество, состоящее из светлых порошкообразных частиц и кристаллов разного размера. Как пояснил задержанный, он приехал на территорию Республики Абхазия с целью распространения наркотического средства, за что получал денежное вознаграждение. Что это за вещество, которое было обнаружено у вас в кармане? Метадон. Метадон? Для чего он вам нужен? Я закладчиком работал. Вы работали кем? Закладчиком. Закладчиком? Вы один приехали? Не, с друзьями. С друзьями? На кого вы работали? Как называется псевдоним? Рома? А наркотики где вы нашли? То есть метадон? Мы из Краснодара привезли. С Краснодара привезли? А каким способом? Я Махди, он в трусы засунул и... В трусы засунул? В ходе обследования участков местности по улице Чанба в присутствии граждан, приглашенных в качестве понятых сотрудниками УКОН, обнаружено еще 8 уже готовых к реализации свертков с наркотическим средством, которые не успели дойти до адресата. В общей сложности у задержанного изъято порядка 15 грамм сильнодействующего наркотического средства метадон, что является особо крупным размером. Сколько вы получали? 2000. 2000 вы как получали? За одну закладку? За одну. За одну. А как вы это делали? Расскажите, пожалуйста, данный процесс. Как у вас это все осуществлялось? Клали, сфоткали и все. А кому вы данные фотографии, через какое мобильное приложение вообще отправляли? WhatsApp. Скажите, пожалуйста, вы один осуществляли данные закладки? А с кем вы их делали вообще? С друзьями. Гражданину Бабаназарову вменяется преступление, предусмотренное пунктом В части 3 статьи 224 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Последний заключен под стражу. Уголовное дело расследует следственный отдел УВД по городу Сухум. Сотрудниками УКОН разработан и реализован комплекс мероприятий, направленный на установление иных участников преступных деяний, задержание которых проведено уже в Гагарском районе совместно с СОБР МВД. Информация о ходе оперативно-розыскных и следственно-оперативных мероприятий по данному факту будет предоставлена в ближайшем выпуске оперативной сводки Министерства внутренних дел. 13 медалей различного достоинства завоевали абхазские тхэквондисты на ежегодном всероссийском турнире «Кубок Черноморского побережья Кавказа», сообщает Госкомспорт. Турнир прошел 19 ноября в городе Сочи. В нем приняли участие спортсмены из различных клубов и федераций российских регионов, а также команда детской, юношеской, средней школы восточных единоборств города Гагра из 16 человек. По итогам турнира абхазские спортсмены заняли 7 первых, по 3 вторых и третьих мест. Первые места заняли Аурика Кузнецова и Лизбар Ермолаев, Вероника Чекарян, Даниил Барцыц, Аркадий Саркисян, Данила Минасян и Давид Качканян. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в среду 22 ноября на территории Абхазии ожидается переменная облачность. Ночью местами дождь, гроза, днем без осадков. Температура воздуха ночью 3,8, днем 8-13 градусов. Температура морской воды 18 градусов. На этом наш выпуск подошел к концу. До скорых встреч в эфире.